когда ты подарил мне это кольцо, блин, я не смогу. Я сильно не буду смотреть на тебя, потому что я разноюсь сразу. Клянусь, что будем танцевать, любить, дружить и хохотать. Привет, привет, Олимпийский! Крикнуть, что есть сил. Вдруг мы все же спим. Сейчас, дай. Сильно не приставай. Раз, два, три. Ты сказал, я выбрал это кольцо с голубым камнем, как мои глаза, чтобы всегда быть рядом с тобой. У меня трясутся руки. Мам, ты знаешь, что у нас в породе мы сентиментальные мужчины. То есть я могу смотреть «Храброе сердце» и заплакать. Самое важное принятое мной решение, и самое важное и приятное событие в моей жизни, и самое веселое, очевидно. Ты мой дом, я часто тебе это говорю. И я обещаю, что всегда буду беречь очаг, поддерживать уют, вкусно готовить, за исключением того горохового супа, конечно. Моя вера в любовь укрепляется благодаря вам. Give me shelter, or show me heart. Come on, love, watch me fall apart, watch me fall apart.
the shadow, well, song in the deep. Wind in the shadow, well, song in the deep. Клянусь любить и быть любимым. Клянусь не мучить по утрам. Клянусь быть ласковым и милым. И быть все время рядом на века. Every time that I go, fade to black, let it go. And every time that you go, fade to black, let it go. Если существуют параллельные вселенные или другие жизни, я надеюсь, что я ищу тебя в каждой из них. Твоя лапка Сергеевна. Во мне уже ничего не осталось. Глупый сон и усталость, глупый сон и усталость. Хочу, чтоб ты одна была рядом и смеяться, смеяться на пути к водопадам, на пути к водопадам. И вот, наконец, свершилось чудо. И наступил тот самый день. Наш сын меняет круто судьбу. Задвинув смело в тень работу, думали мы с нею, повенчан будет навсегда. И лишь она, ночами грея, его утешит сквозь года. Спасибо, Юля появилась, ему готовит пирожки. Сашулька счастлив, и мы тоже желаем вечной вам любви. Спасибо. Так, держи. Мы заодно сделали первый танец молодоженов, чтобы закрыть этот вопрос.